стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. На пороге стоит. Ну, смотрите. Здесь что-то удачное срывается. Вот вам казалось, что какая-то удача уже у вас в кармане, да, вот вы верили в какой-то свой шанс, но дело в том, что вас немного обманули. Это не самообман, это скорее обман со стороны. Вот будете переживать из-за каких-то подлостей, интриг за спиной, из-за того, что что-то стало на паузу, что-то остановилось. Мгм. Что-то остановилось. И это будет связано с мужчиной. Что-то, вот знаете, стабильные отношения, как-то вот что-то будет на паузе из-за подлости. Но это не любовь, а партнерство. Партнерство. Кто-то, кто вас поддерживал, ну, отойдет в сторону. Отойдет в сторону, не даст вам защиту, не даст вам помощь. Из-за этого ваше движение вперед, может, кто-то в долг не даст, кредит не получите, знаете, вот совет не даст поддержку, я не знаю, сантехник, в конце концов, должен был прийти, кран починить, не придет. Из-за этого, да, там движение вперед, там дальнейший, в общем, вот будет разрушено какое-то благополучие. Но я так утрирую уже, но на самом деле, я же говорю, вот из-за того, что кто-то не выполнит свои обещания, не поможет, не поддержит там деньгами или реальной помощью, будет разрушение какого-то движения вперед. Вот. Но, тем не менее, смотрите, вы сделаете еще одну попытку, и новое начало принесет вам наполнение ресурсами, принесет вам вообще по справедливости все, чего вы заслуживаете, все, чего вы задумали, все, что вы хотите реализовать. То есть не с первой попытки получится, и получится у вас самостоятельно, без чужой помощи. Хотя вам будет очень сложно без чужой помощи, но вы сможете это сделать. В любви и в отношениях на пороге идиллия, гармония, но придется немного поотбиваться от людей, которые эту гармонию захотят своими действиями каким-то образом разрушить. Но вы умеете это делать, поэтому любые нападки вы будете очень быстро пресекать, отсекать. Кто-то умеет чиститься, молиться, кто-то умеет, ну, в общем, вы сможете закрыть свои отношения от чьих-то злых языков. Сплетен каких-то за спиной разговоров это не коснется. Третьи лица не смогут развалить ваши отношения.